Знаешь, порой, чтобы достичь величия, приходится жертвовать какой-то частью себя, и пускай это больно, так нужно, чтобы расти, чтобы двигаться дальше. Нужно мужество, чтобы на это решиться, да. Беритесь отваги, пробуйте, экспериментируйте. Не позволяйте никому загонять вас в рамки. Единственные ваши рамки — ваша душа. То, что я говорю, правда. Готовить может каждый, но лишь бесстрашные достигают величия. То есть, чтобы быть успешным, надо быть смелым. Не в драке, не обмануть кого-то, смелым в получении информации. Если делать только то,